Всем привет! Хочу предложить вашему вниманию еще один продукт, который наше хозяйство производит. Это сало, а точнее внутреннее сало венгерской пуховой мангалицы. В этом поросенке его очень много, и поэтому мы решили его переработать и будем его использовать как для приготовления пищи, так и для в лечебных целях. Сейчас мы его начинаем приготавливать к топлению. Нарезаем очень мелко и будем его перетапливать. Перетапливать мы его будем без соли, потому как будем его использовать для лечения от кашля, то есть натирание. Процесс этот будет очень долгий. Запасайтесь терпением. Топить мы будем его вот в этой большой кастрюле на маленьком огне. Тем временем готовили банки, их дезинфицировали, они готовы уже для разлива сала по банкам. Сала очень много, и процесс нарезки очень будет долгий.
Итак, мы нарезали побольше половины кастрюли, целую, как мы не будем ее нагружать, потому как неудобно будет мешать. А мешать надо будет очень часто, чтобы сало не пригорело. И поэтому по мере вытапливания сала будем добавлять, пока не загрузим все сало, которое есть. Так, ну вот мы нарезали сало и поставили его уже топиться. Делаем маленький огонь, чтобы сало ни в коем случае не пригорело, а тихо, медленно начинало топиться. Ну и готовим лопатку, чтобы часто ее мешать. Вот оно уже зашкварчало. Уже пошел процесс топления. Процесс топления пошел, и уже появилось первое сало. Причем это очень быстро началось. Скоро придется нарезать еще столько же. Так, ну вот у нас оно уже как вытопилось, очень быстро идет процесс. Теперь мы будем подкладывать, потихоньку начинать. И перемешиваем, не забываем мешать. Газ
повторю, очень маленький, чтобы оно не пригорело. Если будет пригорать, значит это уже будет некачественный продукт. Для лечения он уже не пойдет. Сейчас я поставлю чуть на паузу и начну резать дальше, чтобы добавить. Так, вот у нас оно уже начинает закипать. Сейчас будем, дорезали сало до конца, сейчас будем последнее докладывать. Ну и будем готовиться ну, в общем, разливать банки, разливать сало по банкам. Потихоньку отбавляя отсюда поварешкой. Еще раз хочу напомнить вам, что ни воды, ни соли мы сюда не ложим. Не добавляем ничего. Одно только сало. Маленький огонь, чтобы, главное, оно не пригорело, не было вот этого запаха жареного. Иначе оно не подойдет в лечебных целях. Ну, давайте сразу вам скажу и по поводу банок. Банки мы уже подготовили. Вот они стоят, пол-литровые баночки. Мы их простерилизовали. В конечном результате здесь должны остаться кусочки сала и кусочки мяса небольшие, если они попались. Их называют шкварками. Шкварки их тоже как бы ложат отдельно в банки и в дальнейшем используют как при жарке картофеля для приготовления вторых блюд. В общем так. Ну вот, мы сейчас начнем потихоньку отцеживать сало по банкам. Вот его уже много натопилось. Потихоньку мы будем отливать. Тут тоже главное, чтобы банка не лопнула. Поэтому мы ставим ее в чашку.
Сала, я так понимаю, будет очень много. Так, теперь мы закатываем банки. Вот уже 3 закатали. Сейчас 4-ю. А тут у нас также идет, отцедили, теперь будем опять натапливать и опять сливать. И так, можно сказать, пока все не вытопится, не останутся одни шкварки.
Теперь процесс происходит намного медленнее. Если поначалу было много сала вытапливать, то теперь с каждым разом все меньше и меньше. Теперь надо будет ждать, пока оно натопится. Ну вот, пока у нас на данный момент уже 6, получилось 6 банок. Продолжаем топить. Продолжаем топить. В результате у нас, видите, сколько осталось в кастрюльке. Кастрюлька темная, не обращайте внимания, это потому она алюминиевая. И мешаем. Теперь сало становится меньше и попадается немножко, как будто оно становится коричневое такое. Получается, оно перетапливается, я не знаю, как это правильно объяснить. Но это на качество не влияет. Итого у нас на данный момент получилось уже 7 банок, это 8-я.
Мешаем. И теперь еще чаще надо мешать, чтобы оно не пригорело. Продолжаем топить. Здесь вот у нас находится готовый продукт. Вот обратите внимание, первые банки, когда мы выливали, оно более светлое, практически белое, потом потемнее, а сейчас уже коричневое, как подсолнечное масло. Продолжаем топить. С каждым разом все труднее его теперь набирать. Практически уже сала не остается, вот получается шкварки.
прошу меня не судить, съемка будет с режимами паузы, потому как процедура топления занимает очень большое время, и поэтому я периодически нажимал на паузу, чтобы время записи как можно сократить по минимуму. Так, ну и вот что мы имеем после завершения протопки сала. То есть у нас получилось 10 банок сала и 2 баночки шкуры. Ну, кому нужно сало, звоните, судим. Всем пока-пока.